Как надо ремонтировать ФЦ? 90% неисправностей, которые возникают в этих бесконтактных пускателях, заключаются в том, что в них выходят из строя вот эти и нижние силовые ключи, которые либо прошивают, и они вызывают короткое замыкание при включении, иногда при этом сжигая дорожки, либо они перегорают, из-за чего двигатель либо они вообще не вращается, либо вращается с рывками. Так вот, для замены этих силовых ключей не нужно отпаивать от них все эти проводки. Нужно просто взять бокорезы, откусить лапки от неисправного силового ключа и припаять их к новому, как, например, сделано вот здесь. Быстро и достаточно надежно. Некрасиво, да спасибо.